До гениальности простой и полезный гаджет представил южнокорейский стартап Ten Minds. Это подушка со встроенным микрофоном, который обнаруживает храп, отличая его от других посторонних звуков. Затем гаджет бесшумно меняет свою форму и размер так, чтобы мягко повернуть голову спящего в положении, позволяющее ему дышать спокойно. Также подушка, которая синхронизируется с приложением для смартфона, собирает данные, которые анализируются для выявления моделей храпа, чтобы со временем оттачивать свою реакцию.